Саша, это Маша, Саша, Маша, Маша, сыплись, а то все подумают, что не меня. Я думаю, у нас все получится. Make, uh, my... В общем, я буду красить Машу, потому что она мне попросила. My boyfriend make up Окей. Okay. Ты что такой бесчёвищный? Ты что такой бесчёвищный, шабака? Я Сейчас сделаем красивый. Фу! Он просто издевается надо мной Просто шикарный Так, продолжай У тебя достаточно щекотиться Нет, Саша, я терпеливый Ах, ты сладкий Мне пухло Я тебе ничего не скажу Какой вы зеленый, Саш! Ну, я не вижу, что ты красоты да, здесь это цветы. Что это? Шапочка какая у тебя. Нет, не как Вы, конечно, не видели, но Маша не сказала накрасить глаза. И притом показав на всю эту огромную кучу. Мне кажется, зубного врача есть подобная штука. Ладно, я видел, у девчонок бывает такая странная штука. Ай! Нет, прости. Мороз, давай. А это типа под глазом нужно проводить, да? Ага, под глазом. Так, не дергайся. Мамочка моя. Не дергайся. Не дергайся я не убежала. Ой, сейчас с этим глазом мы отправляем. А можно сразу две вот так? Ой, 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 ты что ты Сейчас все подотру. Подожди, дай. Получилось? Да, все получилось. Ты что? Ты Да, нет. Да. Блин, вообще девчонка будет сложно. Я вижу, короче, свои ресницы, потому что ты что-то их обмазюкала, и они вот так свисают мне на глаз. Ну, так понадежно, наверное, можно, значит, один раз накраситься на месяца. Нашел. Давай свет включим, темно. Ой, ты какой секси. Мяу. Мяу. Нет, вижу, ты что ешь? Я знаю, что самое главное тебе нужно. Что всем девчонкам нужно. Это губить свой намаз, чтобы сексуальным быть. Да, я не Ты меня заталкиваешь, что В общем-то, мы закончили хватит, ты всю красоту уберешь, я же старался. Нужно сделать вот как мне Саша бровь делал. Бровь? Саша Бровь? Ты Саша Бровь, который у меня волосы его вот отрезал. Что за Саша Бровь и что он тебе делал? И валя Саша Бровь. Саша Бровь. Да, вытерпела все это. Наши суши. В общем да, я надеюсь, вам понравился этот тег. Будешь со мной теги снимать? Нет. Теперь вы понимаете, почему я так долго с ним не снимал ни одно видео. Он вообще очень против всего. Да. Поставьте лайк, чтобы Саша обрадовался, что он не просто так не зря снялся видео, Саш. И я потом скажу, сколько людей, короче, тебя порадовали, сколько людей поставили лайк. Я свободен, пошел есть. Что же приду? Эй, я надеюсь, вам понравился это видео. Я тут шикарно выгляжу. Очень скоро будет еще одно видео, потом еще одно видео, потому что, по-моему, Мария Вы вернулась на YouTube. И в следующем видео я как раз расскажу, почему меня так долго не было. В моей жизни очень много изменилось, поверьте, на это была большая причина. И